Хуеморген, ребята. Вот так вот выглядит Канское море. Вот примерно так вот. Ребята сидят, рыбачат. Что-то ловят, не знаю. Вот. Вода лазурная, красивая, такая приятная. Блин, так хочется окунуться, но там прохладно. Ну и на улице где-то плюс 15. В общем, все вот так вот красиво. Там что-то красивое и там что-то красивое. Вот так вот оно выглядит.